الله أكبر الله أكبر. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد. Альхамдулиллах, милостью Аллаха Субханаху ва Тааля, возобновляем с вами круглые столы. Давно у нас уже не было. Альхамдулиллах, иншааллах, с этого круглого стола постараемся каждый месяц проводить и разбирать темы, касающиеся каждого. С сегодняшнего круглого стола хотели начать, то есть мы назвали его «Равновесие в жизни мусульманина». Также мы думали назвать его «Расставление приоритетов». И это у нас растянется на несколько циклов, иншааллах. То есть как в жизни расставлять приоритеты, как поддерживать равновесие в жизни. Нет сомнения, что Аллах Субханаху ва Тааля ниспослал свою религию, которая является верным руководством для богобоязненных. «Залика аль-китабу ла райба фих, худан лиль-муттакин». Это книга, в которой нет сомнения, она является руководством, показывающим прямой путь для богобоязненных, сказал Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. И в другом аяте он говорит: «Хуаллази ба'атha фил уммиина расулан минхум ятлу алейхим аятихи ва юзаккихим ва юаллимухумул китаба валь хикма». Он тот, который послал к необразованному народу посланника из их числа, который читает им его слова, аяты Всевышнего, ва юзаккихим, и очищает их, ва юаллимухумул китаба валь хикма. Он обучает их книге и хикме. Книги Коран и хикма. Что такое хикма? Это мудрость. Также есть разные толкования. Хадис говорит, сунна говорит, но толкование одно из более распространенных, что хикма это он обучает мудрости. То есть что такое мудрость? Мудрость это достижение цели в вопросе, то есть достижение желаемого. Когда человек способен через своими поступками или своими делами достигнуть цели желаемого, то есть этот человек, значит, обладает мудростью. Он своими поступками не отходит от своей цели, а он, наоборот, к ней приближается. И этот человек он обладает мудростью. И мудрость у нас во всем шариате, во всем предусмотрена. Аллах Субхану ва Тааля, Он аль-Хаким, Он мудрый. Он ниспослал шариат, и в каждом и в шариате его есть мудрость. Коран, он называется мухкам, то есть он совершенный, в нем указана мудрость. Как мусульманин, как верующий должен жить, как себя вести в той или иной ситуации. В Коране Аллах Субхану ва Тааля и в сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям, он одни деяния, одни действия возвысил над другими. Что-то сделал более важным, что-то сделал важным, что-то сделал менее важным. На это есть указание. У нас есть разделение, да? Фарз, сунна, мубах, далее также запреты. Даже запреты, они какие есть? Есть меньшие грехи, есть большие грехи. То есть в шариате, в своей религии Аллах Субхану ва Тааля разделил действия, деяния по степеням. И каждый мусульманин, естественно, должен правильно уметь эти действия расставлять. То есть мудрость должна быть во всем. Иногда человек может внимание обращать на менее важное и при этом упускать что-то более важное. И при этом тем самым наносить себе вред и ущерб. Это может отражаться на его семье, в его работе, даже в его религии. Это, несомненно, будет отражаться. Когда он, получается, неправильно расставляет приоритеты в своей жизни. У нас в Коране и в сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям, есть множество указаний на то, что верующие должны правильно расставлять приоритеты. На что они должны больше внимания уделять, на что должны указывать меньше влияния. Есть аяты, в которых Аллах Субхану ва Тааля говорит, одно деяние возвышает над другим. Как говорят, разве будут равны те, которые знают, и те, которые не знают? То есть Аллах Субхану ва Тааля тем самым этим аятом что делает? Знающих возвышает над незнающими. То есть тем самым степень знания поднимает. Значит, знание это есть приоритетная задача мусульманина.
И как пророк, саллиллаху алейхи вассалям, сказал это, есть обязанность каждого верующего мужчины и женщины. Есть аяты, в которых Аллах субханаху ва тааля, то есть являются примерами, когда одно деяние становится выше другого деяния. Как, например, в суре Аль-Бакара Аллах говорит: «Иннама харрама алейкумуль майтата ваддама ва лахмаль хинзири ва ма ухилля бихи ли гайриллях». Он говорит, Аллах субхану ва тааля сделал вам запретным мертвечину, кровь, мясо свинины и что? И то, что было заколото не без имени Аллаха субхану ва тааля. Но потом говорит: «Фаман иттурра гайра баги ва ла адин фаля ифма алейх». Но тот же, кто впал в затруднительное положение, у него дарура появилась, у него необходимость появилась эту пищу вкусить, то говорит: «Инна Аллах гафуру рахим, фаля ифма алейх». И на нем не будет греха, и Аллах прощающий. То есть здесь получается сохранение жизни, когда человек нуждается в этом, эту пищу принять для сохранения своей жизни, то ему что? Дозволено то, что было запретным для него. То есть получается, здесь Аллах субхану ва тааля расставляет, что приоритетнее. Получается, сохранение жизни стоит выше, нежели отстранение от запретного, от харама. Другой пример нам является саум Рамадан. «Фаман шахида минкум аш-шахра фальясум». Тот, который застал месяц Рамадан, пусть он постится, приказывает Аллах. Но потом говорит: «Ваман кана маридан ау аля сафарин фаиддату мин айямин ухар». Но кто был болен или же был в пути, то пусть он возмещает в другие дни. То есть он болен по причине болезни, не может держать пост. Из-за этого что ему разрешено? Не держать в этот день. Потому что сохранение своего здоровья, своей жизни, получается, становится даже выше, чем поститься именно в пост Рамадан. Он должен возмещать в другие дни. То есть этот аят также. И таких примеров очень много. По поводу таяммума также. وَإِن كُنْتُمْ جُنُبًا فَطَّهَّرُوا وَإِن كُنْتُمْ مَرْضَىٰ عَلَى سَفَرٍ أو جاء أحد من الغائط أو لمستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. Длинный аят, основную часть, которая является указанием, он говорит: если же вы будете джунуб, в состоянии большого осквернения, фаттахару, то очищайтесь. Но если же вы были больны, если же вы были в пути, и дальше другие положения приходят, аят заканчивается, тогда вы делаете что? Таяммум. То есть, получается, болезнь является причиной, то есть по какой-то причине ты не можешь касаться воды и брать полностью омовение водой, то ты должен делать таяммум. Получается, опять-таки, сохранение твоего здоровья, жизни стоит превыше, нежели брать вуду. И как этот случай произошел во время пророка, саллиллаху алейхи вассалям, один сподвижник в пути поранился, он голову себе рассек, голову раскровил, и после этого он впал в большое осквернение. И ему нужно было брать гусуль. Он спросил у находящихся рядом сподвижников: что же мне делать? Есть ли мне какой-то выход из этого положения? Или же мне нужно обязательно брать гусуль, полностью омовение? Они сказали: мы не видим для тебя никакого разрешения. То есть вода есть, ты должен брать гусуль. И этот взял сподвижник гусуль, полностью омылся, и после этого умер. Тогда, когда до пророка, саллиллаху алейхи вассалям, эта весть дошла, он разгневался и сказал: «Каталюху каталахум Аллах». Они убили его, да погубит же их Аллах. То есть он так сильно разгневался, даже такие слова сказал. Почему же они не спрашивают, когда не знают? Лечением незнания является спрашивание, говорит пророк, саллиллаху алейхи вассалям. Достаточно было ему что? Взять таяммум в такой ситуации. То есть шариат, он расставляет, то есть религия, есть что-то важное, есть что-то менее важное. Даже в касательно имана, веры, есть исключения. Случай сиры из жизнеописания пророка, саллиллаху алейхи вассалям, когда семью Аммара ибн Ясира запытали до смерти. И сам же Аммар ибн Ясир, не выдержав этих пыток, он что сказал? Он сказал слова неверия. Он оскорбил пророка, саллиллаху алейхи вассалям, и восхвалил идолов, многобожников. И тогда он пришел к пророку, саллиллаху алейхи вассалям, и сказал: вот так-то со мной случилось. И тогда пророк, алейхиссалату вассалям, что сказал? Если так же с тобой сделать, то скажи то же самое, говорит. И аят Аллах Та'аля говорит: «Ман кафара биллахи мин ба'ди иманихи илля ман укриха ва кальбуху мутмаиннун бил иман». Тот, который проявил неверие после того, как уверовал, кроме того, кого заставили, но при этом его сердце было переполнено верой. Получается, даже здесь жизнь, она даже стоит выше, получается, чем
иман, чем вера. Даже в этой ситуации разрешается сказать слова неверия. То есть шариат, религия, она расставляет таким образом приоритет. И хадис пророка, саллиллаху алейхи вассалям, где он что говорит? Если из вас кто-то пожелает жениться и при этом захочет взглянуть на суженую и как бы на ее внешний облик, и чтобы его привлекло к ней, к женитьбе на ней, если он может на нее посмотреть, то пусть он это сделает. То есть пусть на нее посмотрит, на ее лицо и на то, что у нее не покрыто. В основном то, что открыто лицо, кисти, и получается общая фигура. То есть это является чем? Исключением из того, что приказано потуплять свои взоры. Аллах Субхану ва Тааля нам приказал, пусть потупляют свои взоры верующие мужчины и женщины. Но при этом, если ты хочешь жениться или выйти замуж, то ты можешь, ты даже должен посмотреть, лучше для тебя посмотреть, чтобы твое сердце было спокойным, и оно, чтобы тебя привлекло к женитьбе на ней. Потому что потом, если, получается, ты женишься, не увидев даже, а потом после женитьбы обнаружишь, что она тебе не нравится, и потом семья приведет все это к разводу, это намного хуже. То есть тут же тоже так же, значит, есть у нас важные и более важные деяния. И каждый мусульманин обязан это знать, чтобы не впасть в заблуждение, чтобы не... Как раз-таки проявляются и у нас заблуждения, разного рода течения, секты, когда люди перестают вот это понимать. И религия Аллаха Субхану ва Тааля, она у нас что? Гибкая. То есть вот такие вот ситуации. Есть что-то важное, есть что-то менее важное, есть что-то важное, и мусульманин он должен уметь правильно этим всем распоряжаться. Когда-то что-то нужно оставить, когда-то нельзя оставлять. И это надо изучать, и этому нужно учиться, чтобы, как вот во время пророка, саллиллаху алейхи вассалям, было, даже сподвижники, что из-за их слов умер человек. Из-за того, что они настояли на своем, да, получается, не поступили гибко, человек умер. А хотя было в религии, есть разрешение на это. То есть, и, иншаллах, посредством этих круглых столов мы постараемся, вот несколько цикл такой проведем, расставление приоритетов, чтобы хотя бы небольшое было понимание, ознакомление с тем, что в религии нужно уметь правильно расставлять приоритеты и делать правильный выбор для того, чтобы не навредить себе, не навредить окружающим, не навредить умме в целом, не навредить нашему обществу, мусульманской умме. Естественно, хотелось бы также вкратце, перед тем, как передать слова Райхан Хазрату и Фаниль Хазрату, сказать, что прежде всего самым первым долгом верующего, самым первым долгом мусульманина и самой приоритетной задачей является изучение единобожия Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, изучение науки, вероубеждения, акида, единобожия, таухида, потому что это есть основа. Аллах Субханаху ва Тааля говорит: «Валякад ба'аthна фи кулли уммати расулян ан и'буду Аллаха ва иджтанибут тагут». Это была первоочередная задача посланников. Мы послали каждой умме, каждому народу посланника, чтобы они призывали: поклоняйтесь Аллаху и сторонитесь многобожия, сторонитесь шайтана, сторонитесь идолов. И тот, который прежде дел, нужно человеку что? Знать основу религии. Потому что если у человека есть проблемы в основе, есть проблемы в вероубеждении, то все его деяния, они становятся тщетными. Достаточно нам привести историю из сборника Сахих Муслим в предисловии хадиса Джибриля. Длинный хадис Джибриля приходит, где к пророку, саллиллаху алейхи вассалям, пришел Джибриль в облике красивого мужчины в белой одежде с черными волосами и начал спрашивать, что такое ислам, что такое иман, что такое ихсан, когда будет судный день. Так вот, в предисловии этого хадиса есть кисса, который приходит имам Муслим, где говорит, что таби'ин Яхья ибн Я'мур и со своим другом Абу Абдуррахман аль-Химяри они отправились на умру или же на хадж, он говорит. С каким намерением? То есть одно из их намерений было: мы надеялись встретить там одного из подвижников пророка, саллиллаху алейхи вассалям, и спросить у них о тех людях, которые не верят в предопределение. То есть в нашей местности, в Басра, появились люди, которые не верили, то есть отрицали предопределение, и говорили то, что мы сами творим свою судьбу. И тогда мы, по милости Аллаха Субхану ва Тааля, встретили Абдуллаха ибн Умар, сына Умара ибн аль-Хаттаба.
И, подойдя к нему, мы с двух сторон его встали и спросили: вот так-то, так-то, среди нас есть люди, которые отрицают предопределение. А мы знаем, предопределение – это есть один из 6 столпов веры, имана. И тогда Абдуллах ибн Умар что сказал? Клянусь Аллахом, клянусь тем, в чьих руках душа Абдуллаха ибн... Клянусь тем, кем клянется Абдуллах ибн Умар, клянусь Аллахом, если один из них пожертвует, даст жертву садака размером с гору Ухуд, она не будет у него принята, пока он не уверует в предопределение, он сказал. И этих людей, смотрите, таби'ины, они как их описали? Эти люди, они изучают религию и читают Коран. И они углубляются в знания, они таким образом описали. Вот эти люди, которые отрицают предопределение, они набожные, они читают Коран, они изучают религию, получают знания, но при этом оставляют предопределение. Если они делают пожертвование с горой Ухуд, огромная гора рядом с городом Медина, золотом, она не будет принята, пока не уверуют в предопределение. То есть это одно из лишь небольших примеров доказательств того, что акида, вероубеждение, это основа является. Если у человека есть проблемы в этом, если у него какие-то ложные неправильные убеждения, то и все его деяния могут оказаться тщетными, бесполезными. А никто не хочет, чтобы его деяния были тщетными. Все мы хотим в судный день предстать перед Аллахом Субхану ва Тааля и увидеть наши благие деяния. А есть люди, которые будут в этом мире стараться, трудиться, а в судный день придет, и оказывается все его деяния тщетными, потому что у него были проблемы, и он не изучал, он заблуждался в вопросах вероубеждения, в вопросах акиды. Сейчас же, иншаллах, и у нас вот это расставление приоритетов, у нас изучают 2 основные науки. Это у нас является каваидуль фикхия, правила фикха, и называется макасид шария, цели шариата. Вот. И посредством эти науки, это основанные науки, ученые вывели вот эти правила, вот эти разделения и классификацию, основываясь на текстах Корана и на хадисах пророка, саллаллаху алейхи вассалям, тем самым, чтобы нам легче было изучение этих вопросов. Сейчас же, иншаллах, передаем слово Фаниль Хазрату, он продолжит. Бисмилля, альхамдулилля, вассаляту вассаляму аля расулилля, амма ба'д, ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Как Булат Хазрат сказал, макасиду шариа, цели шариата, или же правила фикха. Очень многие ученые написали на эту тему. Одним из самых известных ученых, который очень хорошо раскрыл эту тему, это Абу Исхак аш-Шатиби, который умер в 790 году по хиджре. У него есть книга «Аль-Муафакат», где он, которая посвящена именно, такая большая толстая книга, посвящена целям шариата. И вначале надо указать то, что когда Аллах Субханаху ва Тааля что-то приказывает, к чему-то побуждает, на что-то указывает, это значит, что в этом есть польза для нас. В этом есть польза для нас. Или польза больше, чем вреда. Если шариат, Аллах Субхану Тааля что-то запрещает нам, от чего-то остерегает, значит, в этом есть вред. Или вреда больше, чем польза. И имам Шатиби говорит, цели шариата, все приказы, которые приходят у Аллаха Субхану Тааля, все, что является ваджибом, фарзом, сунной, или же наоборот, харамом, макрухом, нежелательным, можно разделить на 3 категории. Вот эти все приказы, все запреты можно разделить на 3 категории. И это очень важно. Если эти категории, если между этими категориями будет разногласие, то значит дается предпочтение тому, что выше категориям является. То есть эти категории это сверху вниз. Есть что-то более важное, есть что-то важное, есть что-то менее важное.
И в каждом из них есть что-то является обязательным, что-то является желательным, что-то является дополнительным. И это ад-дарурат, необходимые, то, без чего не смыслится жизнь, нет смысла жизни. То, без чего не будет жизнь. Человек не сможет существовать без этого. Аль-хаджият – это то, к чему побудил Аллах, или там, где Аллах Субхану ва Тааля дал разрешение для облегчения, но без этого человек может существовать. Человек, не выполняя эти вещи, сможет существовать, однако его жизнь будет тяжелой. Мы, иншаллах, эти примеры приведем. И тахсиният – это, можно так грубо перевести, улучшение. То есть Аллах Субхану ва Тааля что-то приказал, что-то запретил, не потому что несовершение этого приведет к тому, что жизнь станет трудной для человека, а потому что лучше станет. То есть, выполняя или остерегаясь, выполняя эти приказы или остерегаясь этих запретов, жизнь человека станет лучше. Я же буду рассказывать про дарурат или хаджият, вот про эти два степени. Райхан Хазрат, иншаллах, раскроет тему тахсиният. Что такое дарурат, имам Шатаби говорит? Дарурат, говорит, это то, без чего невозможно существование человека в этой жизни и в следующей жизни. Если человек не будет выполнять этого, то его жизнь придет в негодность. Его жизнь придет в негодность. И они определили 5 вещей. То есть эти 5 вещей, эти 5 направлений шариат взял на себя обязанность с сохранением. Он вывел какие-то приказы, вывел какие-то запреты, приказы для того, чтобы сохранить эти вещи, запреты для того, чтобы эти вещи не перестали существовать. Даруратуль хамса называется. 5 необходимых вещей для существования человека. То есть, если эти 5 вещей будут, человек будет существовать. Если эти 5 вещей не будет, значит, человек, его жизнь придет в негодность. И первым имам Шатаби сказал, это хифзуддин, сохранение религии. Второе, хифзун нафс, сохранение жизни. Потом хифзуль акль, сохранение разума. Четвертое, сохранение ан-насль, потомство. И пятое, хифзуль маль, сохранение имущества. Вот эти 5 вещей шариат пришел для того, чтобы сохранить. Все приказы, которые приходят, это приказы для того, чтобы сохранить в этой жизни. Как я говорю, Аллах Субхану ва Тааля, когда что-то приказывает, это к нам на пользу. Это для того, чтобы наша жизнь пришла в какой-то порядок. И вот эти дарурат, это пришли для сохранения вот этих 5 вещей. Пример на сохранение религии. Аллах Субхану ва Тааля указал то, что является обязательным вера в Него, в Его ангелов, в Его книги, в Его пророков. Как Булат Хазрат указал на предопределение, то, что обязательно говорит шахада, также вменил в обязанность поклонения, как намаз, ураза, хадж. Это все для того, чтобы сохранилась религия у человека. И также Аллах Субхану ва Тааля приказал побуждать друг друга к одобряемому и порицать друг друга в том, что противоречит шариату. Для того, чтобы сохранить религию. Вот есть приказы. 6 столпов веры. Также 5 столпов ислама. Для чего это надо? Чтобы религия в человеке сохранилась.
Для сохранения жизни Аллах Субханаху ва Тааля приказал людям кушать. Кулю вашрабу. Кушайте и пейте, говорит. Если человек не будет кушать и пить, и приведет это к его смерти, мы знаем, что он будет совершивший большой грех. Большой грех. Аллах Субханаху ва Тааля приказал ему кушать и пить, для того, чтобы его жизнь была сохранена. Для того, чтобы его жизнь была сохранена. Также Аллах Субханаху ва Тааля разрешил людям обмениваться товаром, для того, чтобы также сохранилась жизнь человека. Потому что один человек все не может. Однако в другом человеке есть то, что поможет ему продлить свою жизнь. Также Аллах Субханаху ва Тааля для сохранения жизни запретил убивать, запретил самоубийство, запретил совершать действия, которые приведут к тому, что к твоей смерти. Запретил приближаться к земле, в котором есть болезнь. Запретил выходить из этих земель, если ты уже там находишься. Эти все приказы для чего? Для сохранения жизни. Также сохранение разума. Аллах Субханаху ва Тааля приказал людям брать знания, потому что нет цены разуму, который является невежественным. Нет нужды в таком разуме. Поэтому Аллах Субхану ва Тааля приказал брать знания. И беря знания, только человек может сохранить себя от искажений в религии и следованием пути шайтана. И также Аллах Субхану ва Тааля для сохранения разума запретил употребление то, что одурманивает разум. Зачем хамр был запрещен? Потому что он одурманивает разум. Потому что человек теряет на какое-то время свой разум. И все, посредством чего человек будет терять свой разум, было запрещено. Для чего? Для сохранения разума. Для сохранения человека способным мыслить. Для сохранения человека в состоянии способным мыслить, принимать решения. Сохранение потомства. Аллах Субханаху ва Тааля вменил в обязанность никах, договор между мужчиной и женщиной. Аллах Субхану ва Тааля приказал хранить тот плод, который находится в чреве своей матери. Приказал отцу обеспечивать мать на протяжении, пока она является беременной. Обязал его обеспечивать ее после того, как она родит. Это для всего, для чего? Для сохранения, для сохранения потомства. Запретил убивать детей. Запретил делать аборты. Для сохранения имущества Аллах Субханаху ва Тааля приказал людям работать, чтобы люди искали пути приобретения имущества. Запретил поэтому уповать на какого-то человека. То есть сам должен искать, приобретать. Запретил лень. Узаконил торговлю, узаконил подарки, узаконил другие виды. Запретил воровство, запретил разбойничество. Для чего? Вот для сохранения вот этой 5 вещей. То есть это сохранение религии, сохранение души. Вот в таком порядке именно идет. Первая религия, потом жизнь, потом разум, потом что у нас? Потомство, потом имущество. Да, вот именно в таком порядке должно идти. Потому что даже когда между ними есть разногласия, дается предпочтение то, что стоит выше.
Дается предпочтение тому, что встает выше. После этого идет хаджият, нужда. То есть, как хаджият мы сказали, это то, без чего жизнь человека возможна, но будет трудной. Как в поклонении, как Булат Хазрат уже говорил, например, разрешается постящемуся не поститься, если есть трудность для него, как в виде болезни, в виде того, что он находится в пути. То же самое в виде того, что он уже преклонного возраста, нет у него сил держать. Или как разрешение человеку сокращать молитву. Как Аллах Субхану Тааля разрешил рыбу кушать, хотя она не подвергается забою. Она умирает просто. Мертвечина, так же? Потому что если бы был запрет на это, то многим бы людям стало бы тяжело жить. Да, они нашли бы чем питаться, но жизнь стала бы тяжелой. Разрешил на нескольких женщин жениться. Он может сохранить потомство и с одной женщиной, но разрешил на нескольких, потому что некоторым это может быть что? Тяжело. Разрешил талак. Почему? Потому что если человек будет превозмогать себя, а он уже не может, они не могут жить уже друг с другом, и их семейная жизнь не приведет ни к чему хорошему, то Аллах Субхану Тааля разрешил развод. Но развод это хаджият, не дарурат. Аллах Субхану Тааля также разрешил, как раз вот для того, чтобы облегчить людям, разрешил аренду. Аренда что такое? Это когда заранее деньги даются на то, что еще не предоставлено. То есть человек еще будет только использовать ее, но он еще пользует, как, например, от того, что он купил яблоко он чувствует в руке, она есть вот. А когда арендует какое-то помещение, нету этого, не существует, только польза, которая возможна в будущем только, так же? Но Аллах Субхану Тааля разрешил это. То есть в основе это противоречит основам торговли. Но это идет как исключение. Почему? Потому что без этого была сложна жизнь людей. То же самое давать в долг. То же самое, когда человек покупает у другого человека то, что у него нету еще. Говорит ему вот с такими-то качествами, такого-то цвета, такого-то размера, такое-то, все описывает, дает ему деньги, покупает вещь, и тот на согласованное время привозит эту вещь. В основе он покупает то, что еще не существует, того, что нету. Но Аллах Субхану Тааля разрешил это, потому что есть что? Нужда в этом. И, как мы видим, есть приказы, которые входят в категорию дарурат. Вот эти 5 вещей. Есть приказы, которые входят в категорию хаджият. Хотя, если просто в фикхе посмотреть, книгу фикха открыть, возможно, у всех у них будет один хукм – фарз, или ваджиб, или харам. Но ученые говорят, что это входит в категорию дарурат, необходимость, а это входит в категорию что? Хаджият, нужда. И когда у человека происходит противоречие между ними, что сделать? Вот тут они говорят, что, как Булат Хазрат привел примеры, там мертвечину кушать. Мертвечину хочешь кушать, разрешается.
Потому что мертвечина приведет это, кушать это, этот приказ вообще входит в тахсиният. То есть даже ниже уровнем, чем хаджият. Даже ниже уровнем, чем хаджият. И сохранение жизни это что? Необходимость. А кушать мертвечину это тахсиният. Это то, что улучшает жизнь. И когда в противоречие входят, дается предпочтение тому, что выше категориям. Если вы спросите, как определенное доказательство на это, нету никакого доказательства определенного на это разделение. Откуда же это взяли разделение ученые? Откуда вообще правила берутся общие для шариата? Это берется, когда ученый изучает шариат, изучает Коран, изучает хадисы пророка, саллаллаху алейхи вассалям, и замечает, что они все подходят под одно правило. Подходят под одно правило. И из этого извлекают, вот говорят, вот это правило есть в шариате. То же самое, вот эти 5 вещей, которые указаны, это все выведено из полностью шариата. Конкретно вот где пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал бы, вот эти 5 вещей нету. Нету. Это все выведено посредством того, что тщательного изучения шариата. Тщательное изучение шариата. И вот они увидели, что есть приказы, которые указывают на важность сохранения жизни. Есть приказы, которые указывают на важность сохранения имущества. Есть приказы, которые на важность сохранения разума. Есть приказы на важность сохранения имущества, рода. И посредством этого они говорят, что вот эти категории. Есть ученые, которые добавляют к этим категориям другие категории. Но большинство ученых придерживается вот этих 5 категорий. То есть в высказывании других ученых можете найти еще дополнение к этим категориям. Но большинство ученых высказывается вот именно насчет вот этих 5 категорий и говорят, если есть какие-то еще другие категории, то в основном они что? В основном они идут для дополнения этих категорий или для сохранения этих категорий. Например, Аллах Субханаху ва Тааля разрешил, то есть, как, например, пример тому, когда эти категории могут быть разногласия между ними. Аллах Субханаху ва Тааля разрешил пить хамр для принужденного человека. То есть один человек сказал, я тебя убью, руку отрежу, ногу отрежу, инвалидом оставлю, если ты не выпьешь сейчас. Категория пить хамр, это подходит под категорию сохранения чего? Разума. Также выше него какая категория стоит? Сохранение жизни. И вот тут противоречие идет. Оба являются необходимостями. И это в категории необходимость. Но категория сохранения разума ниже, чем категория сохранения жизни. И поэтому дается предпочтение категории сохранения жизни. И поэтому ученые говорят из этого, то есть он должен выпить. Он должен выпить. Например, поймали людей, которые совершали зина, есть 4 свидетеля, и должны исполнить наказание. Наказание за зина было в категорию сохранения чего? Рода. Также? Однако человек болеет. И если ему сейчас исполнят наказание, он что? Умрет. А сохранение жизни выше, чем категория сохранения этого рода, да. И поэтому дается предпочтение этому. Дается предпочтение этому. Возьмем аят Сура Нур, 33 аят. Аллах Субхану Тааля говорит, и не принуждайте своих женщин совершать зина, желая этим получить какое-то денежное, что-то из дунья. И что тут Аллах Субхану Тааля вот показывает явно? 2 категории. Человек нуждается остро в деньгах. Это категория сохранения имущества.
который стоит ниже, чем категория сохранения рода. И Аллах Субхану Тааля говорит, нельзя ради того, чтобы получить вот эту нижнюю категорию, нарушать что? Выше нее категорию сохранения рода. И поэтому, говорят, не принуждайте. Даже если у вас есть такая нужда, то нельзя вот этот путь избирать. Нельзя выбирать этот путь. Поэтому это очень-очень важно, вот знание этих категорий, знание, что такое вообще категория существует, и уметь, то есть ученый будет считаться ученым, когда умеет распределять приказы вот под эти категории. Как я сказал, в книгах фикх они будут одинаково числиться. Фарз, харам, макрух, сунна. Но они не все на одном уровне. Не все на одном уровне. Между ними есть различия, чему шариат дает большее предпочтение, чему шариат дает меньшее предпочтение. То есть в основе, да, они все фарзы, но это касается таких ситуаций, когда они начинают противоречить друг другу. Поэтому вот это очень важно изучать, вот эту науку как цели шариата. Есть даже книги на русском уже выпущены, переведены. Ищите в библиотеках. Джазакаллаху хайран, Фаиль Хазрат. Он нам разъяснил категорию дарурат и хаджият. И передаем слово Райхан Хазрату, который нам разъяснит третью категорию тахсиният. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Амма ба'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. То есть цели шариата, то есть цели тахсиния, улучшающие, украшающие жизнь человека. То есть это третье, то есть последнее, уже после того, что является очень важным, то, что является необходимым, переходим к тому, что является как дополнительным, то есть украшающим, улучшающим жизнь человека. То есть тахсини от слова, то есть хасан, арабское слово хасанун, означающее, то есть хороший, красивый, прекрасная вещь. Поэтому и глагол хассана, то есть улучшать, совершенствовать, украшать какую-то вещь. И тахсин, маздар этого глагола, то, что украшает, улучшает жизнь человека. И есть несколько определений тому, что это такое. Но обычно в книгах приводят объяснение имама Шатиби, который, скажем, может первым, и так объемно все это объяснил. Он сказал, что то есть тахсини, то есть улучшающие цели, то есть эти вещи, цель шариата, шариат эти вещи от нас требуют выполнения, но они, скажем, как бы дополнительные вещи. Они, конечно, иногда бывают фарзом, может быть, даже, и может харам быть. Это говорит, что эти вещи будут только сунны, да? Что они будут какие-то вещи, там, какие-то дополнительные, да? То есть, которые там человек не нуждается. Просто исходя из того, что без чего жить невозможно, как было первое, да? Второе, что жить можно быть трудно, эти вещи, получается, без них прожить можно. Без этих вещей жить человек может. То есть его жизнь не нарушается, ему трудно не будет практически. Но если выполняешь, то все-таки лучше, красивее их выполнять. Поэтому сказал имам Шатиби, аль-ахви ма ялику мин аль-махасин аль-адат, то есть это брать то, что подобает из хороших, и сказал слово адат. Слово адат означает, скажем, обычные традиции, то есть хорошие вещи в жизни человека. То есть обычные человеческие действия, брать то, что из них самое лучшее, самое хорошее. Представляется, брать, то есть использовать в жизни самое лучшее из того, что есть, что делают люди. То есть их обычные слова, дела, поступки, какие-то традиции и так далее. И ударяться от того, что является, скажем, скверным, грязным, то есть некрасивым, нехорошим. И вещи, которые обычные, то есть нормальный человек, эти вещи он отрицает. Человеку эти вещи не нравятся.
получается, делать то, что хорошо, что нравится, и не делать то, что человеку не нравится, что обычай нормальный, то есть человек, у которого есть, скажем, нормальный разум, он эти вещи будет, скажем, порицать, отрицать, не захочет их делать, потому что они, скажем, они не скажут, что, скажем, они просто некрасивые, нехорошие вещи для жизни человека. И в основном эти вещи, они входят, скажем, как ахляк, то есть нрав человека, то есть благой нрав, хорошие вещи. Основная вещь, которая в этой главе, они, вот, скажем, благой нрав. Аль-ахляк, макарим аль-ахляк, связаны именно с ними. Потому что, скажем, без них же прожить может так человек. Прожить можно, но просто когда эти вещи будешь делать, просто будет лучше жить, красивее. Будет человеку жить, скажем, приятнее будет жить, скажем, чем без них. Поэтому это называется тахсиният, то, что украшающие жизнь человека, улучшающие жизнь человека. И, как и, скажем, все вот эти три категории, они распространяются, скажем, на все стороны жизни человека, все сферы жизни человека. Это у нас есть поклонение, то есть айбадат, то, что у нас является обязательным выполнять. Это есть у нас аадат, то есть обычные человеческие дела. Это у нас есть, то есть муамалят, это взаимоотношения между людьми, то есть денежные взаимоотношения, там, или там семейные взаимоотношения, и джинаят, то есть наказание. Поэтому вот там, что говорил Фаин Хазрат, эти дарурат необходимые, они все касались также и поклонений, и обычных дел человека, человеческих действий, и денежных, семейных отношений, и наказаний. Все касаются, на каждый из них приводились, можно привести примеры. Поэтому и все вот получается в поклонениях, в обычных делах человека, вот, скажем, в торговле, скажем, есть там, да, то есть где вот денежные отношения, вот, где отношения, семейные отношения, и даже где наказаниях, джинаят, вот там все есть, то, что эти вещи все, скажем, немного украшает, делает более привлекательным, более красивым для человека и выполнение. Это вот входит от тахсиният. И поклонение, и здесь вот можете заметить то, что вот то, что сюда входит, эти вещи, они для нас иногда обычные. То есть, даже может считаться фарзами, вещи, которые мы выполняем постоянно, но с точки зрения, скажем, жизни человека, то есть, скажем, возможность невозможности человека, эти вещи, скажем, они, скажем, без них прожить возможно. Поэтому скажем, что в поклонениях это входит, скажем, чистота одежды человека, чтобы не было наджиса на одежде. Человек же может жить, скажем, человек же может ходить в грязной одежде, так ведь? То есть можно выйти на улицу, скажем, что у нас будет там одежда будет грязная, не мытая вообще. Из-за того, что у нас одежда грязная, мы умрем? Нет, так ведь? Скажем, нам будет трудно из этого? Нет. Поэтому просто некрасиво. Потому что когда человек выходит на улицу, у него одежда грязная. Это же неприятно людям, так ведь? Поэтому, скажем, все люди будут ходить в чистой, красивой одежде. Поэтому вот с этой точки зрения, то, что без этого не умрешь, жить возможно, так нетрудно, поэтому это называется, скажем, улучшение, то есть украшение. Потому что приятно, нравится человеку. Скажем, а если обратно, когда человек видит человека, который одет красиво, нам же нравится, когда мы видим какого-то бомжа, да, который пахнет. Поэтому нам не нравится. Но он живет так ведь. Он живет где-то там в подъезде, да, в подвале. Он же не умирает. Поэтому из-за того, что у него одежда грязная, только из-за этого. Поэтому вот это называется, хотя вот у нас, скажем, например, намаз мы читаем, одежда должна быть чистой быть, без наджиса. Получается фарс, условие. Но, скажем, это с этой стороны, как чтобы было принято поклонение. А с точки зрения, скажем, жизни человека, это считается украшением, улучшением, поэтому чистая одежда, как сказал Аллах Субхану ва Тааля, «Вафьявака фатахир», и свои одежды очисть, это приказ, это украшение, то, что наша жизнь делает приятной, хорошей и красивой. Также, скажем, чистота тела то же самое, так ведь? То есть и одежда, и тело одинаково. Потому что если человек, скажем, не мылся несколько месяцев, он же не умрет, так ведь? Ему, конечно, может трудно быть, да, потому что там, но человек же будет жить. Поэтому, когда же чистое тело, приятно. Поэтому, опять-таки, вот, то самое же. То есть не умрешь, да, скажем, проблем, может, не будет у человека, скажем, просто некрасиво, да. То есть неприятно, когда человека некрасиво пахнет. Когда человек пахнет хорошо, всем приятно, самому. Когда тебе пахнет невкусно, да, некрасиво, неприятно людям. Поэтому вот это и есть, скажем, вещь, которая украшает жизнь человека. И как довод на чистоту одежды здесь приводит, а чистоту тела приводится, то есть аят тахарат, там тахарат гусль. Можно моемся каждый день, несколько раз.
мы же перед намазом моем лицо, руки, так, ноги моем, да, когда гусл совершаем, все тело моем. Даже Мухаммад салям же, когда спрашивали у сподвижников про гусл, мыться, говорит, что раз в неделю помыться. То есть мусульманин должен раз в неделю помыть тело и голову, да. Поэтому не умрешь, проживешь. Но это красиво, приятно. Поэтому это называется тахсин. То есть то, что украшает, улучшает жизнь человека. То самое же сюда включают ученые закрывание аурата. В принципе, скажем, мы же привыкли, что нужно закрывать аурат. Это же в шариате обязанность. Но, скажем, если человек будет ходить без одежды, он умрет. То есть живут целый пример, так вот, голые. Живут так же, они живут без одежды, да? Потому что у них там климат позволяет им жить. Они живут, не умирают же. И жизнь у них сохраняется. Им же легко жить так, они же не... Все трудности. Поэтому, в принципе, выжить можно, да? Не умрешь, не трудно. Поэтому эта вещь, когда получается, когда просто как красота. Это, с одной стороны, это в намазе, или как вообще в жизни мусульманина, это обязанность. Но с точки зрения того, что проживешь, не проживешь, это является украшением. Потому что, скажем, если человек ходит одетый, это же лучше, чем ходит голый. Поэтому, когда просто если человек есть нормальный разум, он же не будет ходить голым сам. И не будет он считать, когда люди ходят полуголые или голые, нормальным. Это когда человек уже немного проблемы с умом, с разумом. Он, когда начинает уже, скажем, на уровень животных, тогда, получается, он считает нормально ходить голым. Так ведь? Когда пойти в баню, да, общую баню пойти. Когда все голые, это нормально. Потому что нас так приучили, да, в России иногда. Так, поэтому это, в принципе, не новое. Мы думаем, что СССР нас научили. А в журналах революционных писали, что некоторые мусульмане там ходили в бане общие. И там предлагали, чтобы создать мусульманские бани, где будут ходить, скажем, или кабины делать, или одевали аурат, закрывали аурат, чтобы поэтому эта вещь всегда была. То есть, когда у человека, скажем, разум немного, скажем, теряет, да, то есть разумность настоящую, он начинает ходить голым и сидеть голых. Это нормально. А нормальный человек, он не будет ходить. То есть, скажем, люди, которые образованы, так вот, скажем, они же все равно одеваются. Это получается такое, у кого уровень пониже, он может эти вещи считать нормальными. Поэтому, скажем, вот с этой точки зрения, это является, что любой нормальный, разумный человек, он будет одеваться. И будет приказ одеваться, скажем, поэтому закрывание аурата, то есть надевание одежды, это является украшением вот с этой точки зрения. Не то, что скажем, эта вещь не нужна, да? Потому что намаз обязательно, это условие намаза. Если человек, то есть мужчина, женщина встал на намаз и аурат не закрыл, то его намаз нарушается, он не будет принят как намаз. Поэтому вот из закрывания аурата, скажем, и чистота вот места совершения намаза, так чистота там ковра, так, на который намаз читаешь, в принципе, от наджиса, скажем, также, скажем, то есть, истинджа и так далее. То есть эти все вещи, они, вот это разделение, как с точки зрения вот это разделение, как цели шариата, они, получаются, улучшающие, украшающие вещи. Потому что если человек пошел в туалет, не сделал истинджа, он же не умрет так из-за этого. И какое-то ему не будет неудобств. Поэтому это просто чистота, да, красота. Опять-таки, вот с точки зрения, смотрите, не то, что человек сказал, что истинджа там, да, не фарс, да. Я так не говорил. Поэтому эти вещи, когда, то есть, чистота и одежды, и тела, помимо намаза, да, то есть закрывание аурата, чтобы место было чистое. Истинджа, эти вещи являются обязательными вещами. Просто это с одной точки зрения. А с точки зрения, вот как цели шариата, в сравнении с тем, что было до этого сказано, так сохранение там, имущества, там, жизни и так далее, там, да, эти вещи дополнительные. Скажем, без них человек не умрет. Поэтому вот с этой точки зрения нужно понимать, что они являются как бы цели, украшающие человека, делающие его красивым, приятным для себя и для окружающих. Поэтому сюда входит все вот нафиль намаз, да, то есть все, что есть дополнительное, все, что кроме фарза, эти вещи входят сюда, потому что они украшают. Потому что без них человек же, скажем, фарз намаз прочитал же, скажем, без намаза, да, человек, получается, все, пропал. Потому что если в этой жизни он прожил красиво, может, да, намаз не читал, был не мусульманином, там же будет наказание. Получается, мы же на два мира смотрим. И дуня, и ахират. И там, чтобы было, скажем, нормально. Поэтому в этой жизни может нормальный человек быть, но в ахирате может быть плохо быть ему. Из-за того, что здесь он не выполнял обязанность. Поэтому намаз – обязанность. Намаз ты прочитал, ты сделал, ты, жизнь свою нарушил. Жизнь следующую. А уже вот дополнительные намазы, нафиль намазы, там ураза, садака и так далее, эти вещи просто тебя улучшают, да. И твою жизнь улучшают в этой жизни и в следующей жизни. То есть степень повышают перед Всевышним Аллаху Субхану ва Тааля. Это в поклонениях. В поклонениях айбадат,
То, что касается аль-адат, то есть адат, если татары поймут, что адат это как традиция, да, на арабском языке адат означает обычные дела человека. Тот человек делает как человек всегда. Поэтому здесь, скажем, приводится пример, скажем, удаления от употребления пищи наджиса, то есть грязного. Потому что же, какой-то наджис не будет человек есть, а будет человек. Поэтому эта вещь, когда не нравится человеку, человек эта вещь, скажем, брезгует этими вещами. Поэтому, с этой точки зрения, шариат ему запретил эти вещи есть, потому что нормальный человек, то есть приказ шариата, их не есть, и разум человека, здесь Аллах Та'аля посмотрел на то, что человеку не нравится. Поэтому есть, употреблять пищу наджис является то есть, запрещенным, то есть или там пить какие-то вещи, там, да, то есть употреблять пищу, и напитки, которые являются неприятными для человека, то есть грязными и так далее, человек должен сторониться. Хотя, конечно, у нас, скажем, вот употребление пищи наджис, так, когда вот касается мяса, у нас люди получается, скажем, люди просто не понимают, что это грязный наджис. Их, получается, скажем, их вот мировоззрение, их восприятие, скажем, как неразумно получается. Потому что если животное умерло, да, и он мясо ест, получается, скажем, значит, его разум, скажем, эта вещь же мертвая, мертвечина. Значит, когда нормальный человек не будет эту вещь есть пищу, да, в нормальном состоянии. А когда человек опускается до этого уровня и считает наджис, скажем, уже нормальным, получается, скажем, его точка зрения не воспринимается с точки зрения шариата, потому что то есть он не обладает, скажем, нормальным, скажем, разумом, который различает хорошее и плохое, как есть. Также, скажем, сюда входит, скажем, вот обычные дела, это нормы, скажем, есть адабы, еды, питья. То есть, как есть она, какую руку есть и так далее. Эти вещи, скажем, хотя называются, скажем, например, есть правой рукой, называется сунной. Хотя, конечно, можно сказать, что это не ваджиб, но, скажем, человек, скажем, если человек, скажем, есть фарс какой-то, потому что нужно сохранять жизнь. А, скажем, то, что ты поел левой рукой или правой рукой, что поменялось? Ты умрешь? Будет трудно, нет же, легко. Поэтому, вот с этой точки зрения, эти вещи не дополнительные. Но просто шариат сказал то, что нужно есть правой рукой, потому что не уподобляться шайтану, который есть левой рукой, поэтому здесь, скажем, сунна, которая, можно сказать, что это не фарс. Для человека есть только правой рукой и не есть левой. Хотя можно есть обоими руками, можно только левой есть. Потому что, просто, скажем, некрасиво с точки зрения шариата. Не подобает мусульманину так поступать. Он должен есть только правой рукой, и он не должен есть рукой левой. Также сюда входит запрет, скажем, исрафа. Запрет делать что-то излишнее, да? То есть исраф воды во время тахарата, исраф там еды там, и так далее, тоже получается, потому что, скажем, человек когда использует больше, чем нужно. Исраф — использование чего-то больше необходимого. Больше. Тебе сказали, нужно для тахарата литр воды, а ты тратишь 3 литра воды. Получается, вот это все, там, или 1,5 или 2 литра. Вот литр норма, необходимость, все, что лишнее, получается исраф. Поэтому, получается, когда некрасиво так, потому что у тебя вода утекает лишняя, ненужная. Потому что тебе нужно столько, а ты используешь больше, чем нужно. Поэтому нормально человек скажет, что это ненормально. Что ты всю воду льешь, так ведь. Поэтому, когда мусульманин открывает там кран на полную и берет тахараском, еще там просто сказал бисмилля, кран открыл, потом что разговаривает, а там вода хлещет. Поэтому, получается, этот человек, когда немного не понимает цели шариата, он получается, когда не понимает, что это исраф, что эта вода течет просто так, впустую. Поэтому, когда получается, он не понимает цель шариата, которая от него требуется. Хотя это, скажем, исраф же харам так, но, скажем, потому что если человек открыл кран, да, то вода течет. Ты умрешь, что там утекло, там цистерна вода утекла. Не умрешь, трудно не будете, но просто некрасиво. Так поступать мусульманину, нормальному мусульманину, человеку некрасиво. Скажем, нормальный человек скажет, что закрой кран, да? Что ты делаешь? Даже конечно, как исраф, что вода не твоя, так, да? Ладно, дома включил себе. А если хочешь в мечети и так далее, человек это будет порицать. Нормальный человек, когда он не откроет кран на полную для этого вещи, он задумается, поймет. Поэтому это все возвращается к цели шариата. Что-то на шариат, скажем, это исраф, он запрещен, но, скажем, это, получается, украшает, улучшает, скажем, тебя как человека. Получается, ахляк твой, да? То есть твоя вера, твой ислам будет красивой, будет хорошей, будет приятной, скажем, тебе и людям. Если не будешь делать, когда ты мусульманин останешься, ты будешь делать исраф. То есть мусульманин так вот, ты не станешь не мусульманином из-за этого. Это просто некрасиво будет. Поэтому вот эти вещи, они, скажем, украшают мусульман как ислам. Украшают ислам, религию человека для себя и для людей полностью. Поэтому исраф, получается, противоположно ему, скажем, чрезмерная скупость, да, получается, там, когда человек там вообще воду включает, да, то есть, получается, там вода воду включает,
очень мало, да, там не хватает. Получается, там человек ушел там литры, да, ушли, там ведрами ушла вода. А здесь он включил воду так, что у него, там даже воду не видно на руках. Там слишком сильная экономия тоже запрещена, потому что нужно вымыть, чтобы было мокрое. Поэтому слишком сильно... Да, то есть, получается, тахаджа правильно, чтобы была рука мокрая. А ты воду там включил чуть-чуть, там, да, здесь там пара капель попало, пара капель, да, там чуть растер, там даже ничего не осталось. Тахаджа неправильно будет. Поэтому, опять-таки, тоже приводит к тому, что там, религия будет нарушается, но понятно, что некрасиво так, потому что шариат требует выполнения как положено, как есть, как нужно. Когда ты чрезмерно делаешь, или ты, получается, делаешь очень меньше, чем положено, тоже некрасиво. Поэтому есть везде своя золотая середина, и шариат нас требует, чтобы вот именно эти вещи человек выполнял. Что касается муамалят, взаимоотношений между людьми, можно привести пример, когда мусульманин, он перебивает торговлю другого мусульманина, когда уже один человек заключил договор, то есть договорился с другим человеком, то, что я тебе покупаю этот товар за определенную сумму, тот сказал, все я тебе продаю, то есть оба согласны, то есть там купа-продаж, договор состоялся, пусть устно будет, цена названа, и тогда приходит третий человек и, узнав, начинает перебивать, то, что предлагает цену больше, чем тот, получается, эта вещь в шариате запрещена. Торговля запрещена, но, если человек все-таки пришел, заплатил тому деньги, того подвинул, кто-нибудь умрет из них? Они останутся оба живы. Поэтому, в принципе, жизнь продолжается так, никто не умрет. И тоже, не будет трудно, но просто некрасиво же, когда ты приходишь, да, то есть люди договорились, у них договор есть, и ты, получается, как будто мусульманин просто подвинул. Ты просто его убрал, как будто не существует его вообще. Значит, ты поступил некрасиво, поступил неправильно, некрасиво, когда нормальный человек так не сделает. Даже когда человек не мусульманин, нормальный человек, он не будет лезть туда, мешать, перебивать, получается, кого-то, кто уже имеет право на эту вещь, ставить вместо него. Поэтому нормальный, разумный человек так не поступит. Поэтому, опять-таки, хотя эта вещь запрещена, пророк Мухаммад салям, и входит запрещенный вид торговли, но она, получается, еще некрасивая. Потому что, если так сделаешь, не умрешь, да? Жить останешься. Но ты просто, получается, поступил неправильно. То есть некрасиво, то есть это тебя не украшает. Наоборот, ты тебя делаешь, поступаешь неподобающим. Подобающий, подобный пример, то есть так много, получается, большинство, многие, которые есть, как монополии, например, когда подобные вещи, они также, и когда человек сватается, да, то есть сватается, перебивает сватовство, правда, то есть то же самое же. Выжить можно, но некрасиво. Там уже кто-то пришел, сказал, хочу жениться. Он приходит и сам что предлагает, да, одновременно. То есть несколько парней, да, приходят к одной девушке. Зная то, что тот пришел, да, он идет, что, да, хочет его опередить, да, хочет с ним соревноваться, и хочет его подвинуть, чтобы сам жениться. Поэтому если кто-то пришел, значит, он имеет больше прав. Ты должен продолжать. Опоздал, значит, жди. Потому что если есть, то что? Кто первый пришел, тот успел. Поэтому кто второй пришел, он уже опоздал, нужно ждать ответа. Если там не получится, ты пойдешь. Не получилось, будешь искать другой вариант. Поэтому это тоже ахляк. Поэтому вот эти все вещи, которые здесь есть, они в основном касаются, то есть, красоты, украшения, то есть хороший благой нрав. Получается, украшает мусульманин как мусульманина. Украшает его в своих глазах и в глазах других людей. И также здесь, есть некоторые примеры на наказание, то, мы их оставим их. Поэтому, как вы поняли, то, что вот эти вот цели шариата, которые были сказаны, они называются тахсинат, украшающие, улучшающие, но они бывают и фарс, и ваджиб, и харам, так, и сунна, они везде могут быть. Но после того, что без них прожить можно, поэтому их включили в красоту, улучшение. Поэтому, вот если человек понимает эти вещи, начинает понимать уже. Поэтому все, что в шариате есть, это же, как сказал, завершая свою речь, то, что Мухаммад сказал, что он пришел тогда, был неспослан, чтобы, чтобы усовершенствовать, да, сделать полными благие нравы. Поэтому получается, большинство предписаний шариата, там красота, то есть благой нрав. То есть то, что нормальный человек воспринимает нормально, это украшает его жизнь, его религию вообще. Поэтому вот цель, отсюда мы понимаем, почему Мухаммад сказал то, что его миссия была, улучшение нрава человека. Потому что все эти поклонения, все эти предписания, они все, в каждом содержится что-то хорошее, благое.
красивое содержится какой-то благой, хороший нрав. Поэтому, скажем, это все взаимосвязано с друг другом, они неразделимы. Их разделить невозможно. Поэтому, если не выполняешь, получается мусульманин, но немного плохой. Да? Выполняешь, мусульманин будешь по лучшей степени. Поэтому пусть Аллах Субхану ва Тааля, иншаллах, нам даст просто понимать эти вещи и выполнение того, что мы, может, не знаем, потому что мы не делим на группы, просто выполнять то, что мы знаем. Тогда, иншаллах, будет все хорошо. Альхамдулилля, джазакаллаху хайран. Хотелось бы, может, услышать у вас сейчас вопросы, которые возникли касательно нашей данной темы. Если... Да? Угу. Бисмилля, альхамдулилля, вассаляту вассаляму аля расулилля. Опять же, вот с этой темы возьмем. Дарурат, хаджият, тахсиният. Есть у нас 5 вещей. Это сохранение религии, сохранение жизни, сохранение разума, сохранение рода и сохранение имущества. И есть вещи, которые направлены есть приказы, которые направлены для того, чтобы эти вещи сохранились в целом. Есть приказы, которые направлены на то, чтобы эти вещи сохранились так, чтобы это не приносило людям усложнения. И, как Райхан Хазрат сказал, есть приказы, которые направлены на то, чтобы эти вещи сохранились в лучшем виде. И из этого истекая, ученые говорят, что у нас есть разные направления в жизни. То есть у мусульман должны быть люди, которые будут использованы, которые будут работать над тем, чтобы сохранить религию, будут работать над тем, чтобы сохранить жизнь, разум. Вот судьи есть у нас, исламские ученые есть у нас, медики есть у нас, инженеры есть у нас, и другие профессии есть у нас. И поэтому из этого также делят, это в дальнейшем еще будем проходить, есть фарзы тоже делятся. Все из-за этого делятся на какие? Есть фарз, который касается каждого человека, что человек обязан сделать. И есть фарзы, которые которые являются не на каждом человеке, а на определенной группе, после выполнения которой, если эта группа выполнит это, то со всех эта обязанность спадает. И вот если мы будем мыслить в этом направлении, то мы поймем, что для вот сохранения этих вещей нам нужны разные профессии. Так? Например, имам Шафии что сказал, когда мусульмане перестали изучать медицину? Кто может привести слова его? Ушла, говорит, треть религии. Почему? Потому что среди мусульман должны быть специалисты, которые бы, во-первых, обеспечивали бы мусульман здоровьем, так скажем грубо, смотрели бы за их здоровьем, что относится к категории сохранения жизни. Так как обращаться, сейчас в больницу тяжело обращаться также, потому что нет доверия. Во-первых, нет доверия, потому что есть такие вещи, то, что большинство из них не мусульмане, врачей. А второе, что нету доверия с того, что им ничего не стоит где-либо тебе обмануть. Потому что у них нету такой вещи, как боязнь Бога. Также. И поэтому, если есть возможность для них где-то что-то сократить, где-то что-то не додать, где-то что-то по-другому сделать,
У них нет боязни перед этим. А кто виноват? Кто виноват из-за этого, что нет у нас таких врачей? Да, правильно, мусульмане. Мусульмане сами. Почему? Потому что нет побуждения к этому. Должно это побуждение быть на уровне семьи начинаться. Видишь, что сын, дочь имеет к чему-то способность. Значит, надо развивать его в этой стране. Значит, и нужно понять то, что это является ваджибом каким? То, что если он выполнит это, с других это снимется обязанность. И тоже во всех этих направлениях то же самое. То есть любую вот науку возьмем, та, которая не запрещена, как астрология, нужны специалисты. И это то, что нам обязывает религия. Как мы сказали, вот эти сохранение 5 вещей должно быть. Но если в современном мире или вообще в том жизни мусульмане не будут следить вот за сохранением этих вещей, не будут следить за сохранением этих вещей, не будут развиваться для сохранения этих вещей, для того, чтобы стало меньше трудно, для того, чтобы стало лучше, вообще, чтобы трудно не было, то вот появляются проблемы. Появляются проблемы того, что мусульмане начинают отставать от жизни, потому что не понимают и думают, что ислам пришел только для сохранения религии. А мы же сказали, он не пришел для сохранения только религии, так же? Мы 5 вещей сказали для сохранения. А только читая намаз, только держа ураза, только сидя в мечети, только выполняя какие-то поклонения, мы приносим в свою жизнь только сложности. Если только ограничить, потому что мы в этой жизни живем, мы не в другой мире, где у нас не было бы каких-либо потребностей. Мы живем в том мире, где у нас есть потребности. Аллах, субханаху ва тааля, нас создал такими. И вот это надо понимать, что это не является чем-то неправильным. Шахваты, которые есть в нас, это не что-то неправильное. Это естественное для нас. Неправильное – это когда мы их используем неправильно, когда мы следуем за ними. Вот это неправильно. Это дрыстугаль. А шахваты, они созданы в человеке для того, чтобы человек существовал. И когда человек начинает не удовлетворять эти свои потребности так, как нужно, начинаются отклонения у человека. Поэтому Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Варахбани ибтадаух ма катабнаха алейхим». И монашество они придумали, мы не предписывали это. Не было монашества, нет такого. Не предписано это. Не разрешается это. Потому что с монашеством невозможна жизнь нормального общества. И в исламе это не было. В одно время мусульмане начали перенимать вот это монашество. И появились всякие вот эти аскеты, которые неправильно начали понимать религию. И религия началась что сделать? Разрушаться. И появляться еще больше сект начало. Появляться еще больше этого. Почему? Потому что мы не восприняли вот эти нужды как что-то нормальное, начали отказываться от них. Аллах Субхану ва Тааля нигде не приказывал отказываться от них. Где можно сказать, что Аллах приказал отказаться? Кулю вашрабу, кушайте и пейте. Фанкиху ма таба лякум минан ниса. Женитесь на тех женщинах, которые вам понравились. И так далее. Да, это может быть фарзом, это даже может быть ваджибом, это может быть сунной, в зависимости вот от масштаба, в зависимости от нужды. То есть, например, если у нас на город один врач есть, хирург, например, мусульманин, или зубной врач, это недостаточно. Так же? Значит, ваджиб еще с нас не совпадает. Ну, для этого надо призыв. Ну, Аллах Субхану ва Тааля сказал:
описывая верующих, они те, которые яд'уна, ябтагуна иля роббихимуль василя, они те, которые взывают, поклоняются и ищут пути к достижению, к тому, чтобы прийти к своему Господу. Айюхум акраб. И соревнуются друг с другом в этом. Соревнуются друг с другом в благих деяниях. То есть у тебя должна быть любовь по отношению к Аллаху, по отношению к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Первое качество, которое у тебя должно быть, это любовь. И если у тебя есть любовь к этой религии, любовь к этому, ты будешь стремиться помочь себе и помочь другим мусульманинам. Во-первых, надо вот эту любовь развивать. То есть есть причины, которые помогают нам развить эту любовь друг у друга. Второе, Аллах Субхану ва Тааля говорит, то, что они, когда взывают ко мне, рагабан ва рахаба, они взывают, говорят, мне, имея надежду и имея страх. То есть должно быть надежда вселяться в людей, даваться надежды людям. И должно быть это страх. Страх, то есть в человеке должно быть любовь, 3 качества, которые движут человеком. Если этих 3 качества нету, то любое движение человека будет ущербным. Вот эти 3 качества, которые движут любым поклонением, любым действием человека. Это любовь, страх и надежда. Любовь, надежда, страх. Вот так лучше сказать. Любовь, надежда, страх. То есть у человека должна быть любовь к этому делу. Эту любовь надо повышать. Не надо показывать науку такой, что она непривлекательна ее. Надо привлекать ее, показывать ее с лучшей стороны. И то, что это требуемо шариатом вещь, должно быть какую-то надежду давать. Вот если ты так будешь делать, смотри, ты сколько наград соберешь. Как ты скольким людям сможешь помочь. И должно быть устрашение. И должно быть устрашение для этого. Вот если эти 4 качества... И потом Аллах Субхану ва Тааля указал нам очень важную вещь. «Кунтум хайра умматин ухриджат линнаси та'муруна биль ма'руфи ва танхауна аниль мункар». Вы были лучшими из людей. Почему? Почему мы самые лучшие уммы? Есть только одно качество, которое делает нас этим и отличает от других. Призываете к одобряемому и порицаете порицаемому. Если этого качества нету, то мы не будем лучшей уммой. Вот. Побуждать друг друга, искать таланты. А когда мы будем, вот мне хорошо, другие и все, тогда ничего не будет. А если мы будем стараться, а для того, чтобы стараться, должна быть любовь у нас к религии, во-первых. Должно быть у нас то чувство, то качество, которое бы нас двигало вперед. Если этого качества нет, если нет, мы не желаем блага. Мы не любим Аллаха настолько, насколько нужно. Не любим пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Если мы любим, тогда у нас вот появляется качество. Потому что, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, люби для своего брата то, что любишь для себя. И поэтому появляется качество стремления принести пользу не только себе, но и другим. Мы потом еще пройдем вот в следующих этих круглых столах, например, когда и дается предпочтение поклонению, которое приносит тебе только пользу. То есть есть поклонение, которое приносит пользу только человеку. Есть поклонение, которое приносит пользу человеку и другим. И вот когда вот есть поклонение, в котором дается польза человеку и другим, дается предпочтение над этому поклонению, над тем поклонением, которое приносит только индивидуально. Как, например, один раз Умар ибн Хаттаб читал намаз дома, человек постучал и позвал его, тебя срочно зовут. И он быстро-быстро сократил молитву. Это на что указывает? Потому что дела егошние правительственные, предпочтительные, потому что больше принесет пользу, и раз пользу больше приносит, значит и награда перед Аллахом больше. А если награда перед Аллахом больше, он ищет, мусульманин, который любит Аллаха, он ищет пути, ябтагуна илейхи васили, ищет, говорит, пути, которые приблизятся к Аллаху. Если он любит Аллаха, он ищет пути, которые приблизят к его Аллаху. И вот это как раз и есть пути, которые приблизят Аллаху, даже если ты берешь за эти деньги. И если ты делаешь, как приказал Аллах, например, то, что ты делаешь, это в наилучшем образе, то, что ты не обманываешь, то, что это много качеств, которые Аллах приказал, и ты выполняешь эти качества, и желаешь этим приблизиться к Аллаху, и польза, которая приносится джамгиятке, польза которой, это предпочтительно над индивидуальной пользой. И значит, это
то, что больше приближает тебя к Аллаху. У тебя есть возможность намаз прочитать всю ночь, но за этого ты не сможешь, ты ослабишься и не сможешь принести пользу людям утром. А принести утром людям пользу намного предпочтительнее, чем всю ночь намаз прочитать перед Аллахом. Поэтому поэтому мы не сделали эту тему одной темой. Мы еще будем другие правила, другие указания делать в других лекциях, как это все уравновесить. Поэтому твой ответ, он будет еще на нескольких лекциях. Просто немножко добавление, то есть по поводу того, что, скажем, говорится, что старый обой, там, да, мало денег, то есть некоторые мусульмане думают, что нужно быть бедным. И говорят, что Мухаммад салям был бедный, поэтому нам быть бедными. Но Мухаммад салям, у него денег было много, он после не оставлял ничего. У него приходило много, уходило, так, поэтому он просто жил скромно, а не бедно. А у нас, получается, человек может жить получше, да? Заработай денег, давай садака, так ведь. Заработай миллион, давай садака, как Мухаммад салям. А у нас, получается, Мухаммад салям бедным был, поэтому и он сидит бедный, да ничего не делает, все старое, там, да, ни к чему стремится. Поэтому это тоже искаженное понимание, опять-таки, этих вещей. Мухаммад салям он был щедрым был, а не бедным. Жил просто. Но когда по меркам их жизни жил нормально тогда, потому что если в наше время, да, такая жизнь отличается же от их жизни. Поэтому, когда человек в наше время живет слишком там плохо, грязно, там, да, получается, как будто он отстал от жизни. Поэтому можно говорить, что тахсинат, да, улучшение. Поэтому, скажем, к примеру, если скажем сейчас, нужно строить мечеть маленькую, так говорится, стоит мечеть, потому что простые мечеть стоит. Если сейчас построить мечеть такую, там, да, скажем, некрасивую, да, кто будет ходить? Все дома стоят красивые тогда, все украшенные, мечеть стоит самое некрасивое здание. Поэтому нужно делать так, чтобы она не уступала так всем зданиям, которые есть. Поэтому мусульманин будет, Мухаммад салям-то он старался, идеальный был, а мы, получается, одну какую-то взяли вещь, а все остальные вещи упустили вообще, их не понимаем. Поэтому тоже иногда непонимание этих вещей, как они есть на самом деле, приводит к тому, что вот эти аскеты, да, вот эти такие вот люди, которые думают, что жить бедно – это и есть аскетизм, а не, скажем, жить по-другому просто. Вот опять-таки непонимание вот этих вещей, что важнее и как должно быть на самом деле. Ну, Кубрак Ишракта – это оправдание своей лени на самом деле просто получается. Тагын сұраулар бармы? Еще? Хотелось бы просто тоже, Хазратам, пару примеров еще, когда вот эти три степени, они между собой противоречат. Ну, то есть то, что одно превозносится над другим. Бір-екі мисал из жизни. Да, я вас спрашиваю. То есть, например, когда дело какое-то из тахсиният, оно соприкасается с делом из дарурият. И дарурият превосходит это. Вот. Например, как Райхан Хазрат сказал, хотя Расуль Хазрат должен был, ситру аура, закрывать гаурат, является обязательным фарзом, но он входит в категорию улучшения, а не в категорию необходимости и даже не в категорию нужды. Не в категории нужды, не в категории необходимости. И тут у нас начинает болеть что-то в теле. И для обследования нам надо открыть этот гаурат. Открыть гаурат. И смотрим, вот эта болезнь под какую категорию входит? То есть сохранение здоровья, сохранение жизни в какую категорию входит? В категорию дарурат. Может в хаджият заходить, а может в тахсиният, смотря какая болезнь. Поэтому ученые сказали, есть болезни тоже разные. Есть болезни, по которым человек может умереть, не вылечив. Или стать инвалидом, лишиться какого-то органа, чувства. Это, естественно, сохранение, лечение от таких болезней является в категорию дарурат. Есть болезни, которые ухудшают твою жизнь. То есть тяжело тебе с ней работать будет, пока не вылечишься, еще что-то. Она в хаджият входит. Есть болезни, которые с ними можно жить, но если их убрать, то лучше будет. То тут тоже так же. Вот человек приходит к врачу
И ему врач говорит, тебе надо открыть гаурат. Ну или женщина, потому что у нее гаурата больше, чем у мужчины, так скажем. Также. И для сохранения жизни тут вот две вещи. Аллах Субхану Тааля приказал сохранить жизнь и приказал закрыть гаурат. Но закрытие гаурат входит в тахсиният, в улучшение жизни, качество жизни. А сохранение жизни входит в дарурат. И поэтому разрешается в этом случае, что гаурат открыть. Да. Сохранение религии есть такая вещь. Намаз. В общем, он есть. В общем, мы должны совершать намаз. Аллах Субхану Тааля приказал. Но намаз из-за того, что у тебя ноги болят, или ты там в аварию попал, или у тебя там спину прихватило, или еще что-то, ты не можешь стоя читать. Можешь, но очень сложно будет. Подходит под категорию хаджият. А сам намаз должен быть выполнен. И тут шариат дает что? Так как это сложно, шариат дает поблажку, и ты тебе становится легче держать. Раньше вот это даже насчет лечения, во многих книгах фикха вы можете найти, что такое, какой хукм лечения, и во многих книгах найдете, сказано будет сунна. Однако современные ученые говорят, что, делят на категории ваджиб, это фарз, ваджиб, сунна. Почему? Потому что, говорят, раньше лечение, оно во времена пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, лечение в основном было посредством колдунов, то есть заговорами. Медицины не было во времена пророка, саллаллаху алейхи вассалям. И, естественно, она была меньше основательной. То есть доверия к ней не было. И даже не имея доверия, ученые говорили, что является желательным лечиться. А так как сейчас доверие, если оно основательное, то повышается. И если врач тебе говорит, что если ты не вылечишься от этой болезни, а вот есть лекарство, есть способ лечения от этой болезни, которое на больше 50% тебе поможет. А если ты не вылечишься, то ты станешь инвалидом, то в этом случае тебе становится обязательным лечиться. Потому что вероятность увеличилась. Они могут уже тебе сказать вероятность, не как те, например, врачи. Поэтому очень важно вот это знать и уметь различать. Булдымы? Сұраулар қалмадымы? Мансур? Айрым тема была насчет фотографии, это надолго затянется, поэтому сегодня не будем На этом, иншаллах, завершим сегодняшний круглый стол и ждем вас всех, иншаллах, на следующий месяц. Также в конце постараемся эту тему продолжить. И также, иншаллах, объявим. Субханакаллахум бихамдика, ашхаду ан ла илляха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. الله أكبر